Женских тел фаянс прохладный ослепляет, обольщает, чтобы тотчас превратиться в пламенеющий сардоникс, обладание ими краткий сон. Постижение их подобно смерти. Женщина сияет, весь дом сияет. Женщина мрачна, весь дом погружен во мрак. Женщины учены от природы, мужчины от книг. Жестокость даже к злым ведет в ад. Что же говорить о жестокости к добрым?